Так, вас приветствует архиерейский хор Свято-Успенского кафедрального собора города Ташкента. Мы хотели бы поздравить вас с этим благознаменитым днем. Если можно, вместе с вами мы споем Александр Мисин.
наша Богородицы и Пресвятой Марии, силою честного и животворящего Христа, Христа Десятичастник, небесный Сын бесплотных, честнорославного пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, и Жестких Отец наших, вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Ворослова, Иоанна Златоустого, и Живосвятых Отца нашего, Николая, архиепископа и великого чудотворца, святых равноапостолов Мефодия и Филиппа, учителей славянских, святых равноапостолов Филиппа, как и князя Владимира, и великие княги Ольги, и Живосвятых Отец наших, святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первосвятителя Московских и Сиянских, Петра, Алексия, Ионы, Макария, Филиппа, Кирилла, Архимагеда, Тихона, митрополита Московских, Курейна, Великий, Макария, святителя Луки, архиепископа Симферопольского, святых славных и доброповедных мучеников, новомучеников и исповедников России, Владимира митрополита Киевского, Вениамина митрополита Петроградского, Петра митрополита Крутильского, Иоанна митрополита Ильинского, святых царственниц и простотерцы, преподобного учитель, великих княгинь Елизаветы, Ирины Кирилл Варвара, преподобных и подоносных отец наших, преподобных отец старцев Полтинских, святых праведных Ярославского, и Алексея Московского, святых положенных Ксении Петербургские, и Матроны Московские, святых праведных Бога Отец, Иеракима и Анны, святого Великомученика, и святителя Пантелеимона, святого мученика на Мерцкого, преподобного Иерархия, исповедника и Секульского, и всех святых, вся земли Куратинской просиявших, молим Тебя, благомилостивый Господи, услыши нас грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Хвалите имя Господне, Третьяков.
всемогущего Господа, который никогда нас не оставлял, не оставляет, всегда с нами. С нами Бог. От юности моей я вновь были на страсти. Елена Емельянова. Аллилуйя!
благодарны на этой бесцветной земле. У нас очень много приглашений. Мы всегда удивляемся.